прямом эфире ТНВ «Новости Татарстана». Добрый вечер. В студии Алексей Калиничев. И вот о чем пойдет речь. От скота до молока. Мы же близко к границе, поэтому мы очень испугались. На границе с Татарстаном ожил вирус ящера. Какую опасность он несет для человека, выяснял Рамиль Шайдуллин. Сборная России против лучшей команды Азии. Новая сборная, новый тренер, новые надежды. О готовности Казани к матчу сборных Салават Мухаммадуллин. Историческое наполнение. Все решается запускать. Запускаем. Как и когда полноводными станут Лебяжьи озера, узнал Дмитрий Аринин. Все богатство тюркского народа. Для молодежи такое общение, такая площадка, она очень важна. Как будут сохранять историю и традиции, расскажет Александра Севастьянова. Сегодня на границе Татарстана с Башкирией начали сжигать скот. Это карантинная зона ящера. Уничтожению подлежит порядка 1000 голов. Почти половина – это крупнорогатый скот. Параллельно в хозяйствах началась вакцинация. На границе работают 11 круглосуточных постов. Рамиль Шайдуллин сегодня побывал в эпицентре эпидемии. Многокилометровый дым видно издалека. На границе с Башкирией жгут скот, иначе ящер не остановить. За больных животных Гамбария Гарифуллина переживает не меньше, чем за своих. Ее бычки и телята в зоне риска. Мы же близко к границе, поэтому мы очень испугались. Бавлинский район опасно близок к границе с Башкирией. Чтобы зараза не прошла, сейчас на дорогах стоят КПП на колесах. На трассе М5 11 таких постов. Мы здесь обрабатываем непосредственно машины, которые проезжают на нашу территорию. Литры дезинфектора на колеса и кузов каждой машины против спор заразного ящура. Они приживаются в корме, шерсти и от животного передаются человеку через молоко и мясо. Зараженное молоко может оставаться таким долгое время. Так в прошлом году с московских прилавков были изъяты сотни литров молока, кефира, ряженки только за то, что уже в пастеризованном продукте мог оставаться ящур. В октябре 16-го ящур на волю выпустили с сырым молоком. Пришлось изъять с продажи 4000 тонн продуктов. Хотя в пастеризованном молоке, успокаивают производители, ящура быть не может. Все равно будет какая-то опаска, даже если будут говорить то, что там и обезврежено как-то. Все равно беру пастеризованное и кипячу. Бдительность не будет лишней. Сегодня карантин установлен в 2 районах Башкортостана. В 40 километров от очага массовая вакцинация. Власти республики распорядились умертвить почти 1000 голов животных. Рамиль Шайдуллин, Ринат Сафин, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, ТНВ, Казань, Бавлинский район. О безопасности уже другого рода говорили сегодня в Казанском Кремле. Здесь заседала антитеррористическая комиссия. Естественно, речь зашла о шквале звонков, о лжеминировании зданий. Напомним, 3 дня подряд в Казани эвакуировали сотни объектов. Ситуацию сегодня прокомментировал президент. Он подчеркнул, что лучше проводить профилактику, чем ликвидировать последствия информационных атак. Нас не может не тревожить ситуация с так называемым минированием торговых центров, школ, аэропортов и других объектов, охватившим страну сразу после муниципальных выборов. Безусловно, проводить профилактику экстремизма и терроризма среди молодежи намного правильнее, чем ликвидировать последствия подобных явлений. Прокуратура Татарстана заинтересовалась обнаженными Шурале и Суанасы. Напомним, что на прилавках сувенирных магазинов столицы появились сумки и другая продукция с национальными героями, иллюстрирующими Камасутру. Сегодня по этому факту прокуратура республики начала проверку. Прокуратура Республики Татарстан организовала проверку в связи с информацией в ряде СМИ о появившихся в Казани сумках с фривольным изображением героев татарских произведений. В случае подтверждения этой информации и выявления нарушений законодательства будут приняты предусмотренные законом меры прокурорского реагирования. 25 тысяч билетов уже продано на матч Россия-Иран. Уже завтра наши футболисты в преддверии чемпионата мира сыграют контрольный матч против игроков Ирана. Как попасть на встречу и насколько столица готова к стартовому свистку, узнал Салават Мухаммадуллин. Сборная России против лучшей команды Азии. Такая проверка ждет наших футболистов на Казань-арене. Очередную проверку перед чемпионатом мира пройдет и сам стадион. Есть что доказывать, кстати, и нашим болельщикам. Средняя посещаемость матчей Рубина в этом сезоне всего 9000. В помощь десант болельщиков из Санкт-Петербурга, Москвы и соседних регионов. Столичные автовокзалы и аэропорт готовы принять 1000 фанатов нашей сборной.
Перекрытие третьей транспортной дамбы, паровоз из автобусов и почти 2 километра пешком. Воспоминания от Кубка Конфедерации еще в памяти многих казанцев. Всего этого матча России и Иран не будет. Для удобства откроется парковка у Дворца водных видов спорта. Аншлага, наверное, надо признать, что, наверное, не будет. И как бы мы в целом к этому все были готовы. Но я думаю, что 1025, вот на эту цифру мы ориентируемся, что придет. Начальная стоимость билетов 900 рублей. По городу работает сразу 9 точек продаж. Если совсем нет времени, то можно воспользоваться интернетом. Решил пойти на сборную, потому что все-таки приезжает редко такой матч. Выбрал свободный день в работе и решил пойти, посмотреть. Мне кажется, народу будет много. Отличный матч. Стараемся болеть за сборную всегда и везде. Если в Казани играет, тем более уж хотим сходить на такое событие большое. Поэтому... Новая сборная, новый тренер, новые надежды, новые победы. Вперед! Так что можно сказать, что к матчу все готово. Газон пока еще зеленый, погоду лучше не придумаешь. Остается дождаться лишь стартового свистка в 19:00. Салават Ахмадуллин, Андрей Сентальцев, ТНВ, Казань. И сегодня в преддверии завтрашнего матча сборная России провела тренировку на стадионе «Казань-Арена». Правда, началась она не с разминки, а с приветствия нового сотрудника Российского футбольного союза. Им стал 20-летний казанец Дмитрий Корчагин. Молодой человек болеет ДЦП. Перед стартом Кубка Конфедерации ФИФА в письме к игрокам сборной России он рассказал о своей мечте стать ближе к футболу. РФС подобрал подходящую вакансию, и теперь казанец готовит новости для их сайта. Занимался футболом, и папа занимался футболом. И это мне генетически передалось, я думаю. Предложили писать статьи, в общем-то, он и до этого, он устно анализировал как-то, вот они в общении там, он может, потому что вот вы сейчас сами видели, он, в общем-то, что думает, говорит прямо открыто. Ну, вот я думаю, может, получится, действительно. К другим темам. В Челнах будут выращивать атлантический лосось. Сегодня в рамках сессии Российско-норвежской комиссии по рыболовству норвежской компании и Татарстанский технопарк «Идея» подписали соглашение о строительстве завода в следующем году. Здесь на первом этапе будут производить 3000 тонн продукции в год. В дальнейшем до 10 тысяч тонн. Иностранная компания инвестирует в проект около 27 миллионов евро. Проект такого уровня и масштаба, как создание производства лосося, 3000 тонн в год в установке замкнутого водоснабжения реализуется нами впервые. Со своей стороны мы обещаем оказать всемирное содействие реализации данного проекта. Рыба скоро вернется и в озеро Лебяжье. Сегодня его начали заполнять водой из озера Изумрудного. Специально для этого инвестиционная группа компании «Таиф» построили новую насосную станцию. Когда в озеро можно будет окунуться, узнал Дмитрий Аринин. Все, решается запускать. Запускаем. Команда по телефону дана, и вода по трубопроводу пошла. А чтобы в песок не ушла, дно до этого углубили и сделали гидроизоляцию. Проект действительно очень серьезный, грандиозный. Не один год мечтали о том, чтобы это состоялось. Длина этого водопровода из озера Изумрудной составит 1,5 километра. Насосная станция в час способна перекачивать 500 кубометров воды. Наполнить это начинание финансами по большей части помогла группа компаний «Таиф». Мы как компания заинтересованы в том, чтобы и природа, и озера вокруг были пригодны для отдыха людей, чтобы людям было хорошо. Как ожидается, такими темпами Лебяжье озеро до нужного уровня заполнится через 120 дней. Как говорят специалисты, зимние морозы этот процесс остановить не должны. Труба приходит на глубине 4 метра. И поэтому для того, чтобы у нас не было промерзания, она проложена именно на такой глубине. Берега же Лебяжьих озер ждет благоустройство. Мы получили в прошедшую субботу серебряный знак за проект от Союза архитекторов России, за проект благоустройства, дальнейшего благоустройства территории. Добавим, что озеро Изумрудное при таком донорстве само не пересохнет, так как подземными источниками оно связано с Волгой. Дмитрий Аринин, Амир Залюшев, ТНВ, Казань. Опасный путь к знаниям каждое утро преодолевают челнинские школьники микрорайона Замеликеси. Дело в том, что из-за неправильно припаркованных автомобилей школьный автобус не может подъехать к остановке. Чтобы попасть в маршрутку, дети вынуждены выбегать на проезжую часть. Как ожидалось, школьные автобусы должны были решить вопрос перевозки учащихся из Замеликесья в другие районы города. Но, решив одну проблему, столкнулись с другой – припаркованные на остановке автомобили. Приходится на второй ряд парковаться.
и дети выбегают, как говорится, приходится между машинами. Как правило, владельцев автомобилей на месте не бывает, поэтому автобусам приходится либо не доезжать, либо проезжать положенную остановку. В то время как специально предназначенная для этого площадка остается неудел. Автобусам приходится вставать за несколько, допустим, кварталов до остановки. Это неправильно. Школьники, спеша занять в автобусе место получше, забывая о безопасности, выбегают на проезжую часть. По словам сотрудников ГИБДД, в случае ДТП ответственность за случившееся ляжет на водителя автобуса и сотрудника школы, сопровождающего ребят в пути. А вот владельца оставленного автомобиля наказание может и не коснуться. Подразделение ГИБДД в ежедневном режиме оформляет таких водителей в процессе патрулирования. К сожалению, не всех есть возможность оформить. И добавляют, помощь в выявлении нарушителей могут оказать сами горожане. Для этого необходимо сообщать о фактах парковки на остановках и других непредназначенных местах в дежурную часть ГИБДД. Светлана Звонарева, Любовь Захарова, Андрей Буслаков, ТНВ «Набережные Челны». Это новости Татарстана, и вот о чем далее. Миллионы на сельское хозяйство и животноводство. Ждали, но сейчас начинаем работать. С теми, кто получил свои гранты, пообщалась Альбина Минибаева. Взять на воспитание 101-летнюю бабушку. Она сама добрая женщина. Пожалели, конечно. В гостях у неравнодушных людей побывала Эльмира Шаймарданова. Рок под якутские напевы, экотуризм, Татарстан-Башкирия. Традиции могут быть стильными. Доказали сегодня участники второго Всероссийского форума молодежи «Золото тюрков». В Казанской ратуше сегодня подвели и наградили лауреатов. Зрелые идеи молодых людей услышала Александра Севастьянова. 150 человек из 15 регионов страны. Каждый участник разработал проект по сохранению культурного наследия своего народа. Мой проект носит название «Краеведческий дневник школьника». Я представляю Хайбулинский район Республики Башкортостан. Это именно те места, которые описывал в своем произведении «Капитанская дочка» Александр Сергеевич Пушкин. На страницах обычного школьного дневника, кроме сухих записей и расписания занятий, информация о малой родине в Хайбулинском районе, археологические и природные памятники, истории известных людей. Для молодежи такое общение, такая площадка, она очень важна. Мы видим, какие проекты они уже наработали. Есть призеры, и я думаю, что эти проекты и дальше получат поддержку в своих регионах. Наш проект – портал тюрко-татарских деревень России и ближнего и дальнего зарубежья. А это Иран, Китай, Казахстан, Турция. Все места, где есть соплеменники. За масштабную консолидацию в интернете Александр Долгов получил специальный приз форума. Для привлечения молодежи в этот портал мы собираемся проводить этноквесты среди студентов, среди школьников, конкурсы, фестивали, разные слеты. Очень важно, что они уделяют сохранению своей этнического своеобразия, своей культуры, традиций, обычаев своих народов такое внимание. В этом году программу постарались сделать более образовательно насыщенной, при этом интересной. Мастер-классы, квесты и лекции от 20 спикеров. Посетили форум и известные личности, в их числе Николай Валуев. Александра Севастьянова, Данил Филатов, ТНВ, Казань. О сохранении исторического наследия тюркского народа говорили сегодня и на встрече госсоветника Татарстана с турецкими историками. Гости ознакомились с экспозицией, посвященной 7-летней деятельности Фонда Возрождения, а также с проектами Болгарской исламской академии и воссоздаваемым собором Казанской иконы Божьей Матери. Накануне турецкие историки стали участниками круглого стола в Казанском университете, где обсудили вопросы сохранения культурного наследия. Кто хочет стать миллионером? Сегодня фермеры получили денежные сертификаты от Минсельхоза. 130 предпринимателей смогут направить средства на собственное дело. Почему пока в тренде коровы, хотя овощам гранты помогают расти? Альбина Минибаева. Государство нам дали 3 миллиона 100. Из них 2 миллиона свои средства. Булат Нурлугаянов среди получателей гранта на развитие сельского бизнеса новичок. Это тот самый план расхода средств. Первые 3 миллиона от государства пойдут на строительство фермы. Надеялись, ждали, но сейчас полностью начинаем работать. За 6 лет работы грантовой системы роздано больше миллиарда рублей. Рост сельхозпредприятий очевиден. Сейчас в Татарстане только семейных фермеров 1205. Такого количества семейных ферм нет ни в одной
области, ни в одном субъекте Российской Федерации. У семейников как раз и максимальный размер гранта 7 миллионов. И Зиля Гениатуллина выходит за сертификатом второй раз. Сейчас 6 миллионов от государства вложит на покупку техники. Без техники невозможно. Это огромная поддержка. Укрыли на зимовку клубничку нашу. Миллионной поддержки больше всего рады начинающие фермеры. У Руслана и Гульнары Шакировых бизнес особенно вкусный. У них несколько гектаров клубники, и пока они первые в Высокогорском районе. Подошла к мужу, погладила по плечу, сказала, надо чем-то заниматься. Составили бизнес-план, подали заявку на грант, получилось. После радостного ажиотажа министерство внимательно советует изучить договор 1,5 года. Именно в течение этого срока все получатели гранта должны будут отчитываться о полученных средствах. А в течение 5 лет они никак не смогут отказаться от своей сферы деятельности. Альбина Миневаева, Марат Саидгараев, ТНВ, Казань. 101-летняя Фаруза Хасанзянова обрела приемную семью в Верхнеуслонском районе. С начала года в Татарстане действует проект «Приемная семья» для пожилого человека. Неравнодушных оказалось не так уж и мало. Историю со счастливым концом расскажет Эльмира Шеймарданова. Сегодня в семье Шайдулиных весело и шумно. Родные и близкие отметили прошедшее 101-летие Файрузы Ханым. Секретом своего долголетия называет движение. Она дважды провожала мужа на фронт, на советско-финскую войну и Великую Отечественную. Домой он не вернулся, пропал без вести. Из 2 детей первый ребенок умер от тяжелой болезни еще в младенчестве. Второй сын, инвалид с детства, прожил до 54 лет. От работы еще никто не умирал, как говорится, всегда в движении. Людей, перешагнувших 100-летний рубеж, в республике 169 человек. Немало и тех, кто желает взять их под опеку. И сегодня в таких семьях у нас проживает 36 пожилых граждан в республике. Проект является альтернативой для размещения в дом-интернат. Проживание в семье, пусть это не родная, не кровная семья, конечно же, благоприятнее для пожилого человека. Опекунов для Фарузы Апы подобрала сама жизнь. В свой дом ее взяли соседи. Сначала помогали дровами, водой, огородом, а теперь бабушка стала членом их семьи. Она сама добрая женщина. Пожалели, конечно. Ну куда ее? А теплыми осенними вечерами Фаруза Ханым своими песнями радует свою новую семью. Пожилая женщина говорит, на закате жизни она вновь ощутила тепло семейного очага. Эльмира Шеймарданова, Марат Зайдуллин, ТНВ, Верхнеуслонский район. 2 папы, 3 мамы и 18 детей. На этот раз в ТНВ отдохнули сразу 2 большие семьи. Хабибрахмановы и Левакины. У одних 7 своих, у других 10 приемных детей. Хабибрахмановы захватили отдыхать в Казани еще и внука. Нашли ли семьи общий язык? Все эмоции финального выходного с ТНВ у Лины Зинатуллиной. Дождливому утру двойной удар позитива. В Алексеевске мы уже собрали Левакиных. А в Арске? А что там в Арске? Алло, Дина, вы готовы? Привет, Лин. Да, Хабибрахмановы тоже готовы. Тогда выезжаем. Не забывайте, что мы все вместе, все вместе. Не забывайте, что мы друзья. С Левакинами 9 дочек и сын Ярик. У Хабибрахмановых наоборот, целый отряд мальчишек и всего 2 дочки. А старшая Тамще даже прихватила уже своего малыша. Длинная дорога пролетела незаметно, и мы с Левакинами уже в Казани. А значит, пришло время познакомиться с Хабибрахмановыми. Привет! Привет! Как дела у вас? Приятно познакомиться. О, улыбается он вам. А раз в Казани гости сразу с 2 районов Татарстана, то как не посмотреть столицу сразу целиком, с высоты. Пока малыши плещутся в воде, те, кто постарше, спешат на крутые горки. В аквапарке каждому нашлось занятие.
буду это, конечно, долго вспоминать. И вы веселые, и день сегодня прошел весело. Очень классный день. Мы повеселились, поплескались, увидели много разных животных. Мне понравилось колесо обозрения. Столько эмоций, что сейчас бубух. Под водой классно было сниматься. Все было круто. Я хотела еще сюда приехать. Такого еще не было даже на нашем проекте. Мы завершаем его настоящим пиром. Целых 2 огромных стола и ужин сразу на 30 человек. О сегодняшнем дне вообще можно говорить очень много. Но вы посмотрите в глаза детей, и все там прочтете. Такой октябрьский холодный день. Для меня в душе самый летний, горячий летний день мне показалось. Мы всегда мечтали об этом. Мечтали, что мы все вместе выходим, куда-то пойдем. Как будто отдыхала одна семья. Все было вместе, все было дружно, все было весело, все было хорошо. Я надеюсь, что мы будем с вами дружить. Я приглашаю вас в гости. Мы ежегодно в августе проводим праздники, домашний праздник. Приглашаем семей со всего района, с нашей республики, отовсюду. Я вам позвоню. А ты добавишь меня в друзья? Хорошо. Лина Зинатульна, Игорь Романов, Марат Саидгараев, ТНВ, Алексеевск, Арск, Казань. Ну а в завершении программы информация о спорте и о погоде. До встречи на ТНВ завтра. В поисках выгодного предложения ипотеки вы обходите много адресов. Заоблачное, высокое, среднее, рыночное. Но если вы ищете низкую ставку, запишите. Выгодная. Банк Аверс. Доступная ипотека здесь. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. За один сеанс. 292 66 77. Счастье рядом. Из десятка предложений мы выбрали Южный парк. И это не случайность, а взвешенное решение. Современные квартиры по отличным ценам. Квартира в Южном парке – это новый уровень жизни для вас и ваших детей. Коррекция зрения 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника Кузлярь. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Бургеры и пицца вкусно, бургеры и пицца вкусно, так что не остановиться. Синема кафе, синема кафе, синема кафе, синема кафе. Почему я выбираю берекатлет? Потому что вкусно. Потому что натурально. А значит полезно. И недорого. Молоко и молочные продукты берекатле. Радость выбора для всех. Ротобор крыс и мышей уничтожает. Сегодня мы с вами будем чертить треугольник. Ребята, сколько должно быть углов у треугольника? Анна Петровна, я починю. А где ты этому научился? Папа научил. Ой. Я починю. А кто тебя этому научил? Папа научил. Я провожу. Этому тоже папа научил. Воспитайте у ребенка любовь к труду. Министерство труда Республики Татарстан. Күңелләрне яулап, йөрәкләрне тетрәндергән сез яраткан җырлар. 5-нче Алтын йолдыз Болгар радиосы милли музыка премиясе. Җырчыны гына түгел, ә җырны иҗат итүчеләрне дә тәбрикләүче ел вакыйгасы. Алтын йолдыз. Әлфия Авзаловага багышланган хәтер кичәсе. Сагыну. Катнашалар: Зөһрә Шәрифуллина, Фердинанд Сәләхов, Зөһрә Сәхәриева, Искәндәр Биктахиров, Хәмдүнә Тимергалиева, Шамил Әхмәтҗанов, Зилә Сумратуллина, Газинур Фарухшин, Рима Ибраһимова, Миңгол Галиев, Рәшид Сабиров, Зөлфия Хәмҗәвит Шакировлар, Рәсим Низамов, Венера Ганиева, Лилия Муллагалиева, Гөлдания Хәйруллина, Сирина Зайнетдинова, Марсель Вагизов, Шулпан Юсупова, Раят Фасихов, Зөлфира Шәйдуллина, Флорид Гыйззатуллин, Лилия Хәйруллина, Азат Абитов, Гөлсирин Абдуллина, Руслан Кираметдинов. 17 октябрь. Пирамида.
Добрый вечер. Новости спорта на ТНВ, в студии Алмаз Гафиятов. Забег по-татарски. В минувшие выходные в Казани более 2000 участников со всей России пробежали национальный полумарафон. Забег прошел с татарским акцентом. Вместо футбола к участникам выдали тюбетейки. Полумарафон завершил серию забегов «Татаран». Дистанции в 3, 10 и 21 километр прошли по основным достопримечательностям города. Так, гости из других регионов смогли рассмотреть Казань во всей ее красе. На 10-километровой дистанции лучшим оказался Геннадий Егоров. На полумарафоне первое место у Ринаса Ахмадеева. По итогам национального полумарафона на благотворительные цели передано более 200 тысяч рублей. Благодаря вот этим стартам мы стали беговой столицей России. Был такой достаточно большой конкурс. Мы обогнали по показателям так, в сумме и столицу нашей страны, несмотря на то, что, в общем-то, там чуть побольше населения. Долю спортивного азарта получили госслужащие Татарстана. В спортивном комплексе КАИ «Олимп» в рамках спартакиады среди чиновников республики прошел турнир по мини-футболу. В финал на поле вышли команды управления федерального казначейства и аппарата президента Татарстана. Игра была оживленной, получившие небольшие ушибы футболисты сразу же возвращались в строй. Со счетом 6-1 второй год подряд победителями спартакиады по мини-футболу стала команда казначейства республики. Победившая команда добилась успеха благодаря слаженной игре и неизменному составу игроков. Напомним, что спартакиады государственных и муниципальных служащих проводятся в республике ежегодно. Соревнования завершатся 25 декабря. И в завершении бадминтон. Студентка из Татарстана завоевала 2 золотые медали на чемпионате России. Евгения Косецкая стала чемпионкой в женском, одиночном и смешанном парном разрядах. В финале соревнований, проходивших в Раменском, Косецкая обыграла представительницу из Самары Наталью Перминову, завоевав титул чемпионки женского одиночного разряда. Вторую золотую медаль представительница Татарстана выиграла в смешанном парном разряде, сыграв в паре с Иваном Сазоновым из Москвы. Кроме того, представителями Республики Татарстан Анатолием Ярцевым и Викторией Воробьевой на чемпионате были завоеваны 2 бронзовые медали в мужском одиночном и в смешанном парном разряде. И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! Завтра татарстанцев ожидает вполне комфортная и теплая погода. Подробнее после полезной информации. Задумались о новой кухне? Хотите быстро, качественно и недорого? Звоните в Данил Мастер. Закажите кухню сейчас и получите сушилку и мойку в подарок. Доставка и установка бесплатной. Данил Мастер, город Казань, Восстание 23, телефон 2 167 166. О погоде. По данным сервиса Яндекс.Погоды, завтра на юго-востоке в Бугульме, Бавлы-Азнакаево будет малооблачно и без осадков. Ночью всего 1 градус выше нуля. Днем воздух прогреется до плюс 12. На северо-востоке, Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге облачно. Местами возможен небольшой дождь. Ночью плюс 2. Днем столбики термометров покажут 13 градусов. На севере Татарстана, Менделинске, Агрызе, Менделеевске осадки не ожидаются. Ночью плюс 1, днем до 12 тепла. На северо-западе, Варске, Кукмаре, Балтасе переменная облачность. Вероятность осадков будет небольшой. Ночью плюс 3, днем до 12 градусов выше нуля. На юго-западе, в Болгаре, в Буинске, Дрожжаном малооблачно и без осадков. Ночью плюс 2, днем синоптики обещают плюс 12. В центральных районах республики, в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше будет солнечно и сухо. Ночью плюс 2, днем воздух прогреется до плюс 13. Осень дарит нам теплую и солнечную погоду. Самое время гулять почаще на свежем воздухе. И еще одна полезная информация. Спонсор программы – старейшая частная офтальмологическая клиника «Третий глаз» приглашает всех желающих для проведения всесторонней диагностики и необходимого лечения с использованием новейших моделей офтальмологического оборудования. Всегда рады вам помочь. Адрес – город Казань, улица Спортивная, дом 3. Катаракта. Клиника «Третий глаз» предлагает эффективное хирургическое лечение катаракты. «Третий глаз». 273 17 17. Высокий доход ближе, чем кажется. Кредитный потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только в октябре при оформлении сбережений по программе «Накопительная» предоставляем пайщикам сертификат на покупку бытовой техники. Все подробности по телефону 239 17 36. Город Казань, улица Чистопольская, 55.
Спонсор программы – кредитно-потребительский кооператив «Семейная копилка». Время идет, доход растет. Ждем вас по адресу город Казань, улица Чистопольская, дом 55. О погоде в столице. Завтра в Казани ожидается малооблачная погода без осадков. Температура воздуха в ночное время – +3, +5, днем 10-12 градусов выше нуля. Ветер юго-восточный до 6 метров в секунду. Атмосферное давление 759 миллиметров ртутного столба, влажность воздуха 57%. Магнитное поле Земли спокойное. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Всего доброго и до свидания.